вы сказали 28 января приняло решение, оно да. вступило в силу сразу же да. почему тогда в платежках мы за февраль, ну которые в марте за февраль получили там по 32 допустим гривни а, а, а в отеле за март уже 93 значит решение высшего административного суда так как я являюсь структурным подразделением большой организации Донецкого ГАЗ и пока я не получаю руководящего документа на вот, по, какой, по каким тарифам на основании каких документов устанавливается и начисляется, я не могу самостоятельно принимать решение о начислении, выставлении счету и так далее. Вы знаете, что счета выставляются раз в месяц, 3 числа, это, печатается обычно служба единого заказчика. Руководящий материал по февралю, по февралю по февралю март, в марте месяц, он мог не дойти, я сейчас не, не, могу. Допустим, вот изменение нормы потребления от 24 марта, учитывая то, что Горгаз работает по 4 дня в связи с со отсутствием финансирования, я его получил в понедельник. 2 числа. Ну, в расчетах вы его уже применили. Да, с 24-го, с 24-го он будет, то есть 6 дней будет начисляться по 4 и 4. Григорьевич, ну, я вчера пыталась, я с вами разговаривала да. вчера пыталась с калькулятором, все-таки к какой-то цифре свести все это, все-таки какая ну, норматива и все прочее. У меня ничего не получилось, в итоге нам ну, надо ли понимать, что вот то, что не учтено было в феврале, оно перешло на март. Потому что ну никак 93 не делится ни на какую норму потребления. Мы с вами, 13, мы с вами услышали, если в феврале это не было начислено, его-то начислили в март месяц, естественно. Смотрите, чтобы было понятно, все вы, опять же, следите за телевидением публикации. Киев газ не про газ, Черкас газ по вот этой постанове переначислил с 1 января 2015 года. Люди получили платежки за весь 2015 год. Мы этого не делали. Потому что мы считаем это ну, заведомо незаконно. Это любой арбитраж. Какая сумма все-таки должна оплачиваться была? Значит, на, uh, на, ну, на примере одного человека. Oh, давайте мы сейчас, вот я должен, опять-таки, вот с калькулятором. Давайте, чтобы oh, меня не ловили за язык, за язык, я с калькулятором, потому что... Э -э есть понятие в газовом кодексе, есть понятие контрактного времени. И вот я сейчас вам скажу, 93 гривны, это начислялось... Мы это увидели в с 93,5. Делим на 7,18, цена куба. и получаем 13. Но это ни, один, ни одна норма потребления 13 не дает. Вы Давайте, если, вот 13, не если один, если, есть норматив 6 кубов на человека, это сколько? Ну 6 на 7 это получается 42, ну, не 12. Не на 7, 6 7 кубов на, 7, на человека, 6. На 7. И отсутствие горячего водоснабжения 9, в два раза. 9, я, уже 6 на гости, 2, 2, 2, 2 это 12. Не помню цифру, mm. допустим, 11 да? Но 9, это не в два раза от 6 Это 9, это четкая Значит, цифра э, э, вы, сами, вы сами сказали Отсутствие горячей воды Это не печка с колонкой Это, нет, отсутствие, нет, это отсутствие горячего Там Есть же в постанове строчка это, 9, В постанове 12 ух. На 50% увеличивается 12, <свят> 12. <свят> <свят> Уважаемые <свят> <свят> Поверьте я ну, уже... Же, я э, я не нам хочу нам ничего сейчас. Мы, мы больше знаем, чем вы, получается. Хорошо. Ну так же не должно быть. Покажите нам постанову НКРЕ сейчас. Ну там 9, я, уверен, убег... я настаивал на этом. Там 9, но не 12. Хорошо. Вы вправе, можете... как гражданин Украины, обратиться с позовным иском. У меня их 258, я на которых... Есть, я я, я объяснить людям. Что? Донести вашу мысль до читателей. Вы выхватываете контекст. с общего контекста вот, вот одно. 50% от 6 это 3. В Сумме 9. Хорошо. Я услышал. Хорошо? Да. Что еще вы хотите? Мы хотим знать, будет ли сделан перерасчет ага, в обратную ага. сторону, если вы начислили больше, сторону, чем надо. Если я начислил больше, чем надо, конечно, будет сделан перерасчет. Но я в полной уверенности, что я начислил правильно. Ну почему-то вы нам не смогли доказать Правильность этого начисления. Вот мы от вас не увидели ни расчетов. Мы, ну известно, что вы сегодня совещались предварительно вот за мэра. То есть вы должны были разложить, калькуляцию всю до копеечки. Потому что людей дороже этот вопрос. Вот я на четырех человек, у меня причем сейчас так получилось, живу я одна в квартире, 397 гривен. Ну это, это просто немыслимая цена. Причем я понимаю, что я там написано лишние рубли. Цена, норма потребления. Но, ну из-за нормы потребления Но, увеличилась норма потребления. цена конечная, оплата увеличилась. Норма потребления, мы это все понимаем, что в уже

Поэтому сегодня мы mm -hmm. за Григорием лечу, как бы, да, правильно сказали, утром как бы встречались, он, как бы, здесь нет, как бы, эту ситуацию, да, на примере, он также как, бы, как, как нам бы, на да, примере, как, как бы, одного человека, который проживает как бы, в квартире, где не имеется газовый счетчик, и без нет, как бы, причину, связанную, как бы, с умножением на два, потому что нету, как бы, подогрева горячего. воды. Это неправильно. Это с Поэтому что? Ну, мы, когда даже если умножить на два, даже если умножить на два, получается 12 норма потребления, умножаем на 7,8, 93 не получается. Но даже если умножить на 2, давайте уже представим это себе. Поэтому мы тоже заинтересованы в этой ситуации разобраться, тоже заинтересованы стабилизировать эту ситуацию, вернуть на прежние как бы, позиции, если все будет получаться. Поэтому с Андреем Викторовичем мы тоже провели как бы, консультации. Тогда со своей стороны мы тоже направим рекомендательные письма во все как бы, организации, которые могут как бы, посодействовать решению этого вопроса. А Начиная на месте, от премьера министра, кончая президентом, да, обратимся в Лобл за разъяснением. Потом мы готовы как бы, полностью все расчеты как бы, предоставить. Да. То, что произошло сейчас начисление по квитанции, ну, как бы не видя их трудно сейчас в каком-то плане, как бы ну, их сейчас как, комментировать. Да. Иметь, да. Да. Их Поэтому, как бы, вот такая вот ситуация. Если у вас только два счетчика осталось, а люди будут приходить